Сначала пробудить тело, потом дух. Так говорили те, кто в горах поднимался до рассвета и не начинал день, пока энергия не пульсировала в пальцах. Они не пили кофе, не ели сразу после сна. Они начинали с 3 движений, и их хватало, чтобы за минуту почувствовать силу в теле и ясность в голове. Первое для глаз. Когда человек долго не двигается, глаза застывают. Чтобы этого не случилось, они брали кулаки и легко постукивали внешней стороной друг от друга. Это движение трясет застой в меридиане тонкого кишечника, а он напрямую связан со зрением. Через 30 секунд пульс в висках, как будто глаза дышать начинают. Второе для крови. Пальцы вставляются между пальцев. Начинаешь стучать одной рукой об другую, и если делать правильно, пальцы будто звенят. Так прокачивается капиллярное кровообращение. Особенно хорошо после сна, чтобы не чувствовать тяжесть и холод в ладонях. Третье для энергии. Это делали в монастырях. Основания ладоней, где начинается рука, соединялись и мягко стучали друг от друга. В этом месте меридиан сердца. Пробуждение этой точки действует как сигнал всему телу. Время просыпаться, поднимайся. Те, кто делал это с утра, говорили, что усталость в течение дня будто отступает. Но главное, они не заканчивали на этом. После движений пили особый настой. Его готовили из 3 простых ингредиентов, но пили не просто так. Один мастер рассказывал, как этот рецепт вернул ему утреннюю силу после тяжелой болезни. Рецепт выложил в Telegram, ссылка в профиле.